молчу. Я не даю лекцию, потому что после этого не буду делать ничего. I'm sorry, it's going to be in English. Извиняюсь, по-английски будет, and Elena will translate. And it's an honor to be able to have my words translated by Dr. Trubner, because I mean, her English is fantastic, and it's very, very hard work. Now I have to translate that. Ну, как многие уже поняли, Майкл меня похвалил, мой язык похвалил, сказал, что вообще-то ему лестно, что перевод будет осуществляться мною. Okay. So very good. Yes. It's a great honor to be here. I have never been this far east in Russia. Для меня большая честь выступать здесь. Я никогда так далеко на восток России не заезжал. I spent a lot, as Elena has already said, I spent a lot of time in a place called Syktyvkar, which is the capital of Komi. Has anybody been to Syktyvkar? В начале 90-х Майкл проводил исследования на заводах Сыктывкара, и он часто вспоминает о том времени, когда вся Россия переживала перестройку, и что это для него значило. Одним из первых американских социологов, вообще западных социологов, на западном большом северном городе. Хорошо. Были только один человек был. Сыктывкар. Хорошо. Okay. Okay, anyway, so this is great to be in the Ural Mountains. Thank you very much indeed for inviting me. It was your idea, and I'm very happy to be here in this very beautiful room. Спасибо большое за приглашение. Очень здорово оказаться посреди Уральских гор, и в частности в этой красивой комнате, в этом красивом зале. So I will sit. I don't like standing up on podium, so I will walk around. So it will keep you awake, even though it's in the evening. Я не люблю громоздиться на какие-нибудь трибуны, поэтому я все время буду ходить, и надеюсь, это вам поможет не заснуть этим вечером. So when I teach in the United States, in Berkeley, I also walk around and I have a look at people looking at their computers on YouTube, on Facebook, and I humiliate them if they are not concentrating on me. И это Майкла обычная манера, вот так ходить по рядам, и понятно, что студенты подглядывают во все свои девайсы, YouTube, Facebook и так далее, и Майкл не чурается того, чтобы унизить их как бы тем, что это замечает, и призывает их тем самым сосредоточиться на том, что он говорит. Okay, осторожно. Okay. Интересно, not many computers here. Okay. All right, I've got no more jokes. I'm talking about dilemmas of public sociology. То есть все, шутки в сторону, мы сейчас будем обсуждать дилеммы публичной социологии. And there's been a lot of fuss and talk about public sociology in many countries in the world. Во многих странах мира вокруг публичной социологии много шума, много разговоров. And the question is, what is it all about? Why are people discussing? Why are sociologists discussing public sociology? Why is it creates such a big controversy? И вопрос возникает, а что вообще все эти люди обсуждают? Что такого в публичной социологии? Какие противоречия она создает, что вызывает такие постоянные дискуссии? And I heard, for example, at the last meeting of the Russian Sociological Association, there was at the last plenary a big debate about the positive and negative aspects of public sociology. И в частности, Майклу рассказали о том, что на последней конференции Российской социологической ассоциации, на последнем пленарном заседании, была большая бурная дискуссия в отношении того, что такое публичная социология. So what is public sociology? Что же это все-таки такое? It is already a big problem. Это уже само по себе большая проблема. How do you translate the word public? Публичная социология. Как вообще даже слово само перевести? Kashmar, right? To translate public sociology. There was a big debate, about what? Never mind. Let's leave sociology aside. What is public sociology? Если мы слово социология оставим в сторону на минуту, то вообще что такое публичное, что такое публика, соответственно? Yeah.
Yeah, I mean, in Russia, post-Soviet Russia, the word публичная, можно публичная женщина, right? The word public has a very negative meaning. По советской России, учитывая историю русского языка, само слово публика может иметь негативное значение, и вот приведу пример. So they tried публично, then they thought about общественное. Общественное, well, perhaps that's okay. Then that had a negative connotation. Другой вариант перевода этого слова заключался в том, что переводить публичное как общественное, тут вроде бы нет негативных коннотаций, но решает ли это проблему? So in the end, Russian sociologists decided that they will go with публичная социология, but the problem is the word public does not mean the same in Russian as it does in English, as it does in Japanese, as it does in French. В конце концов, русские социологи решили остановиться на переводе публичной социологии, но, к сожалению, смысл термина «публика» отличается в России, Франции, Японии, Америке и других местах. Every country understands the word public differently. В каждой стране публику понимают по-разному. Perhaps it is the legacy of the Soviet Union that the word public has a very degraded connotation. Возможно, в этом и заключается наследие жизни в Советском Союзе, что такие нелестные коннотации есть у термина «публика». So it's already very interesting to interrogate the meaning of public in different countries. И вот уже интересно обсудить, в чем же заключаются смыслы термина «публика». If you go too far, I hardly can hear you. Okay, okay. I guess this is over. Okay, I'll try and sit here. Okay, third row, no further. All right. I'll sit down. Yes, so in English, it's probably the meaning of the word public is the same in England and the United States. It has a positive connotation. Ну, поскольку Англия и Америка видны языком английским, то этим двух странам, социологам этих двух стран легче, и в этих двух странах слово «публика» преобладает позитивной коннотацией. It is opposed to the private sphere. There is a public sphere in which we collectively participate. И эти коннотации связаны с тем, что есть различие между приватным и публичным, и публичное — это то, в чем мы коллективно участвуем. And it is to be contrasted with the state. This is a very difficult idea. But the public, as a public sphere, as the word Habermas uses, is separate from the state. So public is separate from the state and is separate from the economy. И, значит, если одно развлечение мы уже обсудили, это между приватным и публичным, то есть еще одно серьезное по-английски развлечение. Это между публичным и всем публичным и государством, и развлечение между всем публичным и экономикой. But it's more difficult than that because sometimes we talk about public ownership. Но тогда наши трудности только нарастают, потому что иногда мы ведь говорим о публичном владении. Public ownership of the railways, of the post office. Публичном владении железными дорогами, почтами. And that sometimes means it's state ownership. So that's a complication. То есть, как соответственно, мы проводим различия между государственными тем, что владеет государство, и тем, что владеет публика. So I'm going to use the word public to convey an arena of society that is not the economy, that is not the state, but is where we politically, potentially can participate. Я собираюсь использовать термин «публика» в том смысле, что это та сфера общества, которая не государство и которая не экономика, и в которой мы все по возможности участвуем. And I'm going to relate it to another concept called civil society, another very controversial concept. И я теперь свяжу термин «публика» с другим очень противоречивым понятием гражданского общества. The public sphere is an arena of communication among people. Публичная сфера — это арена, на которой осуществляется коммуникация между людьми. Whereas civil society is neither state nor market, but involves organizations, institutions, and social movements that apart from state and market. Публичная сфера — это
не государство, не маркет, а нечто, включающее движения, организации, институты, не связанные с рынком. Not quite. The public sphere is complicated. The public sphere, let's do it differently. The public sphere and civil society are both. То есть в последней фразе, в последней, мы просто уже как бы целый день функционируем. Значит, в последней фразе я должна была сказать, гражданское общество – это то, что вне государства, то, что вне экономики, это то, что включает различные социальные движения, институты и организации. Извините. So the public sphere is really the media, television, radio, newspapers, literature, sometimes public conversations. That's the public sphere. То есть, если мы говорим о публичной сфере, то она включает в себя масс-медиа, литературу, газеты в частности, иногда это публичные разговоры, публичные дискуссии. Whereas civil society is made up of organizations, political parties, perhaps the church, and social movements. И повторим, что гражданское общество, в отличие от публичной сферы, включает в себя общественные движения, организации, возможно, партии, возможно, церковь. Но главное здесь заключается в том, что оно не часть государства, не часть экономики. Okay. That's just a preliminary beginning to give you an idea of the importance of the notion of civil society and the public sphere. И вот таким образом я предваряю основной разговор и даю, так сказать, предварительное понимание того, что такое гражданское общество и публичная сфера. And public sociology is very simple. It's sociologists having dialogue with publics that are not academic. И публичная социология может быть понята очень просто. Она имеет дело, она осуществляется, когда социологи разговаривают с публикой. You know, if you talk to a normal individual, for example, if you talk to, for example, when I go to South Africa and talk about public sociology, they say, "Oh, public sociology? What are you talking about? All sociology is public. Well, why else should one be a sociologist?" И когда я разговариваю с нормальными людьми, например, теми, которых я нахожу в Южной Африке, и начинаю с ними разговаривать о своем обычном, привычном публичной социологии, реакция, которую я получаю, состоит в том, о чем ты вообще говоришь. Может быть, другая какая-то социология. And the same in India, the same in Brazil. То же самое в Индии и Бразилии. Sociology obviously has to be not just happens in the university, it goes beyond the university. То есть для этих людей, похоже, не вызывает сомнения тот факт, что социология должна осуществляться не только в университетах, но и за его пределами, за их пределами. And so they say, what is all the fuss? What's the bother? What's the fuss here? Тогда что вы вообще, Майкл, делаете? Чем вы занимаетесь? Чего вы так уж поднимаете вокруг того, что и так всем ясно? Говорят ему интеллектуалы Индии и других стран. So what is the fuss? I mean, it is amazing how much fuss there has been. A lot of fuss. Но вообще удивительно, как много шума вокруг публичной социологии. There have been about 25 symposia across the world in sociology journals about public sociology. Уже в разных социологических журналах осуществлено то, что по-английски называется симпозиумы, то есть подборки статей, посвященных публичной социологии. 25 уже таких. And about 4 or 5 in Russia. И только в России 4 или 5 таких подборок журналов. So what's the fuss? Тогда в чем все-таки причина такого шума? I think the fuss is that sociology is in crisis. И причина главная заключается в том, что социология переживает кризис. And the crisis of sociology says a lot about the world in which we live. И кризис в социологии очень много говорит вообще о мире, в котором мы живем. Because it is related to two other crises. Потому что социологический кризис, кризис социологии связан с другими двумя кризисами. The first crisis it is related to is the university is in crisis. Значит, первый кризис – это кризис университетов. And I think the university is in crisis in most countries in the world. И университеты переживают кризис в большинстве стран мира. I think that the university in Russia is in crisis. И Майклу так кажется, что университеты в России переживают кризис.
Perhaps not in Екатеринбурге, but everywhere else I go, it is in crisis. Возможно, наш город составляет приятное исключение, но везде в других местах они точно в кризисе. So that's the first crisis, the crisis of the university. The second crisis is the crisis of society. Следующий, второй кризис – это кризис общества. And the crisis of society is the crisis of civil society. И кризис общества – это прежде всего кризис гражданского общества. Civil society, the autonomy of civil society is being crushed, destroyed. И этот кризис состоит в том, что разрушена автономия гражданского общества. By state and market. И кем она разрушена? Государством и рынком. And I personally think the fate of humanity is at stake in the defense of civil society. И Майклу вообще кажется, что судьба человечества на кону. Вот почему надо защищать гражданское общество. Right. So, what I want to do in this talk is first really describe to you what I understand public sociology to be, and then I want to locate the understanding of public sociology in the context of these two crises, of the university and society. И последующий наш разговор будет заключаться в том, что Майкл сначала объяснит, что такое публичная социология, а затем он обсудит ее феномен в контексте вот этих двух только что упомянутых кризисов университетов и гражданского общества. Because I believe that sociology's close connection with civil society is in a sense a defense of the human community in the world against the dangers of marketization. И вот почему важно пытаться восстанавливать или устанавливать связь публичной социологии с гражданским обществом, потому что таким образом можно осуществить защиту человеческих сообществ перед лицом нарастающей маркетизации, перед лицом нарастающего главенства рынка. Okay. Now I can see there are already people who don't agree with me and going to leave the audience. You don't want to translate that? Okay, very good. Now, so we are left with, okay, let me tell you just first of all, for those who want to pursue the ideas of public sociology interested, there is a website on the International Sociological Association. На сайте Международной социологической ассоциации есть много чего, посвященное публичной социологии. This is a course, a global course that I organized from Berkeley through Skype. Есть курс, который, базируясь в Беркли, Майкл организует со своими коллегами. Этот курс называется «Глобальная социология», и он очень щедро выложен, публичная социология, он очень щедро выложен на YouTube. And so you can see this, and we see that there's 9 people there. These are sociologists from all around the world talking about their public engagement. So we have somebody, Nandini Sundar in India, is talking about the violence of democracy in a place called Chhattisgarh. Just a second. Yeah. Так что вот если вы пойдете по этой ссылке, то вы увидите там несколько коллег Майкла, рассказывающих о своем опыте публичной социологии, и вот здесь, собственно, они перечислены. То есть вы можете, например, услышать индийского коллегу, обсуждающего связь между насилием и демократией. I'm not going to go through the whole list. You can go, and if you want, you can go to the ISA website. You can see Colombia, Lebanon, China, South Africa, all over the world there are public sociologists engaged in developing their connections with civil society. И вот почему важно пойти на этот сайт, потому что это даст возможность посмотреть, что в таких странах, как Ливан, Колумбия, Китай, Южная Африка, Филиппины, Франция, Испания и Штаты, коллеги пытаются устанавливать вот эту связь между социологией и гражданским обществом, то есть осуществлять публичную социологию. So, if you want more, there it is on the ISA website. Okay. И вот очень много чего можно найти на этом сайте, как многие уже поняли. Okay, спасибо. All right. So let me just tell you then a little bit about my own genesis, my own interest in public sociology, so you get a better sense of what it means. Давайте теперь сосредоточимся на публичной социологии. Что же это все-таки значит, чтобы вы лучше поняли? This is not something new that I invented.
It is something that has a history. That there has been a history of sociologists engaged with the communities beyond the university. Не я это изобрел, у публичной социологии есть довольно длинная история, и эта история связана с разнообразными попытками установить связь между социологией и сообществами. So, for example, in the United States, often the idea of public sociology is associated with people like C. Wright Mills. И, например, в Соединенных Штатах идея публичной социологии связана с таким социологом, как Чарльз Миллс. But even classical sociologists like Durkheim and Weber and Marx, they were in a sense also simultaneously engaged in public issues. Но даже такие классические социологи, как Дуркгейм, Вебер и Маркс, они одновременно с тем, что профессиональные тексты писали, были вовлечены в публичные вопросы, публичные проблемы. And Sorokin, the great Russian sociologist, Sorokin, also became engaged in public issues. И великий русский социолог Екатеринбурге Сорокин также был вовлечен в обсуждение публичных вопросов, публичных проблем. So let me tell you how I got engaged with public sociology. Давайте я расскажу о том, как я сам пришел к этой идее, как сам включился в это движение. So I spoke yesterday about my research in Zambia and how I tried to become a public sociologist, very young, idealistic, in Zambia. Вчера я подробно рассказала о том, как пытался состояться в качестве публичного социолога, осуществляя свое первое большое исследование еще очень молодым человеком в Замбии. How I generated public discussion about the reproduction of racism in post-colonial Zambia. Каким образом я организовала публичное обсуждение расового неравенства в постколониальной Замбии. So that's the story of Zambia. And then from Zambia I went to the United States of America. And there I found professional sociology. И, закончив исследование в Замбии, он переехал в Соединенные Штаты и там обнаружил, прежде всего, профессиональную социологию. Basically, sociologists talking to other sociologists or writing for other sociologists, often in ways that nobody can understand. И что он там обнаружил? Он обнаружил, что профессиональные социологи пишут для друг друга, и очень часто делают это так, что даже сами друг друга не до конца понимают. And so that's what I call a professional sociologist. And that was a big surprise to me that sociologists would spend all their time talking to one another. И я был очень удивлен после Замбии, что социологи большую часть своего времени проводят, разговаривая друг с другом. Doing research for, basically, that is evaluated by one another. И исследования, которые они делали, тоже были таковы, что оценивались прежде всего друг другом. And then I went to South Africa. I returned to South Africa, and I hadn't been there for 20 years. И потом, когда после 20-летнего отсутствия он возвратился в Южную Африку, At the beginning of the 1990s, в начале 1990-х, which was of course a period of great transformation here, but also in South Africa. В России шла перестройка, но большие перемены шли также и в Южной Африке. And there I saw a whole new sociology, a sociology that was engaged with labor movements, social movements. Там-то он нашел такую социологию, которая была тесно связана с социальными движениями, трудовыми движениями. And was generating a very different way of envisioning the world of South Africa. И в силу этого такая социология была в состоянии по-другому совсем представлять envisioning what? Envisioning the world of South Africa itself. И в силу вот этой связи с социальным и трудовым движением такая социология была в состоянии по-другому представлять себе мир. New social theories were coming from South Africa. И место Южной Африки в этом мире. Новые социальные теории рождались в Южной Африке. So that was the moment. So I thought, sociology doesn't have to be as it is in the United States. И это послужило для Майкла таким инсайтом, что совсем не обязательно социология должна быть только такой, как в Соединенных Штатах, то есть профессиональная. And then I was also in the Soviet Union and then in post-Soviet Russia. In the Soviet Union at the end of the 1980s, late perestroika, a whole social movements were generating also a new sociology.
И Советский Союз, который Майкл посетил в конце 80-х, начале 90-х, тоже произвел на него в этом смысле благоприятное впечатление, потому что социальные движения, которые тогда в нашей стране имели место, естественно, побуждали социологов как-то рефлексировать. But actually the sociology that began to develop in post-Soviet Russia was not professional, it was not public, but it was actually what I call policy sociology. Но фактически он обнаружил, попристальнее вглядевшись, что та социология, которая стала развиваться в постсоветской России, она не была публичной, и она не была в полном смысле профессиональной. Она была то, что он называет policy sociology, что вот тут я хочу обратить ваше внимание, что уже сложилась традиция перевода идеи Майкла на русский. Я специально проверила, в общем, у нас это переводит как прикладная социология. И тоже вот вы чувствуете, что это не вполне эквивалентный перевод. But essentially what this policy sociology was sociology for clients. Социология для клиентов. So it was basically the enquete, the opinion polls, questionnaires for corporations, for politicians. Sociologists would run the methodology, would run the survey, analyze the survey for particular clients, and will be paid money for their work. То есть специфика такой прикладной социологии, постсоветской прикладной социологии заключалась в том, что какие бы ни находились клиенты, готовые платить деньги за исследования, за осуществление опросов, анкетирование, на нужды этих клиентов удовлетворялись посредством такой социологии. Социологии за деньги. And of course, sociology had been the sociology of the Soviet Union. What was sociology in the Soviet Union? It was basically an instrument of the party state. И если мы вернемся на минуту к тому, что представляла собой социология в Советском Союзе, то она прежде всего была инструментом партии и государства. Right. So in a sense it served as an ideological arm of the party state. И она фактически, если буквально перевести, была идеологической рукой партии и государства. So in a sense the Soviet Union expressed the idea of a policy sociology in its purest form. И Майкл считает, что в Советском Союзе как раз вот эта прикладная социология и существовала в своем чистом виде. At the same time, there were, in a sense, critical, this is the fourth type, critical sociologists. Critical sociologists who perhaps were dissidents in the Soviet Union, perhaps dissidents, I know better, in Poland and in Hungary, famous sociologists who actually explored a critical view of Soviet society. Но помимо вот этих policy, социологов, преобладавших в Советском Союзе, были, конечно, и другие, которых можно назвать критическими социологами. Эти люди часто были диссидентами, которые выражали и формулировали критическое понимание того, что происходит в стране. И в Польше, Венгрии, кроме Советского Союза. И в Польше и Венгрии, в странах Восточной Европы, они были сильнее, чем в России. Okay. So that's basically my sort of quick sketch of the different sociologists in a few countries. Это был мой краткий набросок различных социологий в различных странах. Okay. Now, if you've got any questions. Есть у вас какие-то вопросы на этой точке беседы? No. You speak for the public. Very good. No. All right. So now I'm going to really sort of do a more analytical, give a more analytical account. Теперь мы переходим к более аналитическому описанию публичной социологии. So let's start with public sociology. So as I said, public sociology is sociologists having a conversation with publics. Снова вернемся к тому, что с публичной социологией мы имеем дело тогда, когда социологи разговаривают с публикой. Okay, there are two types. Можно выделить два типа публичной социологии. The first type is what I call a traditional public sociology. Первый тип — традиционная публичная социология. These are sociologists who write in the media, who write in newspapers, who are interviewed on television, who speak on radio, who write books that are widely read. И вот традиционные публичные социологи — это те, кто выступает на телевидении, пишут для других масс-медиа, те, которые пишут книги, которые широко циркулируют.
So these are sociologists who take people's private troubles and show how they are linked to public issues. Это те социологи, которые берут какие бы то ни было частные проблемы людей и показывают, как те связаны с широкими общественными проблемами. But the problem is, for the traditional public sociologist, is that not many people want to listen to sociologists. The media is actually dominated by other interests. Но проблема в том, что не только проблема в том, что и люди-то не особенно иногда настроены слушать социологов, но и в масс-медиа преобладают иные интересы. Right. So they're controlled by consortiums of owners of newspapers, they're controlled by the state. The sociologist has trouble often in actually making his or her voice heard. Масс-медиа контролируются, разумеется, либо частными владельцами, корпорациями, консорциумами, либо государством. И, соответственно, какой шанс у публичных социологов добиться, чтобы их голос был широко слышен? So we have to have a second type of public sociology. И вот это нас приводит ко второму типу публичных социологов, которые Майкл называет органическими публичными социологами. These are sociologists that have close, unmediated connections to communities. Это те социологи, у которых есть близкие, ничем не опосредованные отношения, связи с сообществами. These are sociologists who work with the labor movement, with religious groups, with political movements. Это те социологи, которые работают с трудовым движением, религиозными группами, политическими движениями. And they too play a role of bringing movement issues into a public, wider context. И вот эти социологи в состоянии те проблемы, вокруг которых возникают, кристаллизуются те или другие движения, включить в более широкий публичный дискурс. Create an imagination for the social movements of the world in which they live. Они в состоянии вооружить вот эти социальные движения представлениями, обогатить их воображение в отношении того мира, в котором они живут, сделать богаче их воображение. So it's again a two-way conversation. И опять мы имеем дело с двухсторонним разговором. But of course the problem is here. We have a problem here. If there is a very weak civil society, then it's very difficult for the sociologists to actually enter into it and give a bigger vision of the world. Но тут мы натыкаемся на вот эту самую проблему, которую уже касались, что если гражданское общество слабо, не развито, то как может войти в него социолог так, чтобы обогатить воображение людей более лучшим, точным представлением о большом мире? So there's a beginning of an idea of public sociology, these two dimensions, two possibilities. И вот эти вот два измерения, две возможности публичной социологии мы пока обсуждаем. But it's very different from what I call professional sociology. Но в профессиональной социологии дело обстоит по-другому. Professional sociologists talk to other sociologists and evaluate other sociologists. Как уже сказано, коммуникация здесь строится иначе. Профессиональные социологи говорят друг с другом и оценивают друг друга. They do research that is evaluated by other sociologists. И те исследования, которые они осуществляют, тоже оцениваются другими социологами. Whereas the public sociologist is not accountable only to other sociologists, it is also accountable to publics. Тогда как публичные социологи, они не только ответственны, не только отчитываются, так сказать, не только оцениваются профессиональными социологами, но и более широкими публиками или публикой. And the relationship between the two is a very delicate one. И отношения между профессиональной социологией и публичной социологией очень деликатные. Because the professional sociologists often do not like the public sociologists. И причина очевидна, профессиональные социологи не очень-то и любят часто публичных социологов. Because the public sociologists, in a sense, delegitimate the professionality of sociology. Потому что чем занимаются публичные социологи на самом деле, они лишают легитимности то, что делают профессиональные социологи. They make sociology accessible to the world. Они социологию популяризуют, они делают ее доступной в пределе для всего мира.
But the professional sociologist wants this to be a science that is only understandable to the professional sociologist. А профессиональные социологи, разумеется, хотят, чтобы социология продолжала быть наукой, которая понятна только специалистам. The real conflict between the two. И этот конфликт между двумя типами социологии вполне реален. But there is also a relationship of interdependence. Но они также, эти два типа социологии, очень зависят друг от друга. The professional sociologist often relies on public sociologists generating new ideas, new challenges for professional sociology. Когда дело доходит до генерирования новых идей и новых вызовов до социологии, то в этом случае профессиональная социология очень часто от публичной зависит. You could even say that the Russian sociology of the late perestroika period was invigorated by the social movement engagement of public sociologists. Можно сказать, что постсоветская социология была обогащена вот этой взаимосвязью, что тогда существовало между публичной социологией и общественными движениями. And the public sociologist is totally dependent upon the existence of a professional sociology. Of the theory of the professional sociology. И публичные социологи, или публичная социология абсолютно зависимы от профессиональной социологии. If there's no professional sociology, there can be no public sociology. Публичная социология не будет без профессиональной. So it's a very complex, tensionful relationship. Это вот такое очень исполненное напряжение, сложное отношение. But we're not finished. It gets more complicated. И вот сейчас давайте еще усложним нашу картину. As I said, there's also something called policy sociology. Эта картина усложняется тем, что существует еще и вот уже упомянутая прикладная социология. These are the professional sociologists who actually begin to sell their knowledge to clients. Прикладная социология – это профессиональные социологи, продающие свои знания клиентам. They are not in a conversation with clients, they are serving clients. Они по существу их обслуживают. Клиентов. So the policy and the public sociologists are rather different. Так что прикладная социология и публичная социология, конечно же, отличаются. The public sociologist has a conversation with people two-way. The policy sociologist serves the client. And could you please come up with a synonym for conversation? Conflict. Okay. То есть, could you please repeat your last one? So I'm trying to make a distinction between the policy and the public sociology. The public sociology is a conversation between the sociologist and public conversation, whereas the policy sociology serves the client. Yeah, I just misheard conversation. То есть, в отличие, повторим, от прикладных социологов, которые, по сути, обслуживают клиентов, что отличает публичную социологию, что она состоит в... Did I get it right? Public sociology finds itself in... Is in a conversation, two-way conversation. Публичная социология состоит в разговоре с социальными группами и обществом в целом. Yes, and the policy is to serve. Yeah, I said that I think 3 times already. Right, so, okay. Ясно, да? Да. Спасибо. You are my agent, okay. Now, but there's a sociologists can only think in fours. So we are talking about 4 types of sociology. No, because once you leave, I really can. Sociologists can only think in fours. Everything has to be in fours. Okay, то есть как бы шаг или ход, через который или посредством которого могут мыслить социологи, это 4. Социологи могут мыслить четверками. Do you know why? Почему? Because 4 is 2 times 2. Потому что... And that means you can have a 2 by 2 table. Those 2 by 2 tables are all over sociology, or at least American sociology. И почему социологи мыслят, так сказать, четверками? Потому что 4 получается из умножения 2 на 2. То есть можно иметь левый столбик и правый столбик, и вот такого очень много, по крайней мере, в американской социологии. So the fourth, we need a fourth type of sociology.
И смотрите, нам пока не достает 4-го типа социологии. What is the 4th type? Кто знает? Кто знает, какой 4-й тип социологии? Это вам мой вопрос. Это тест. Если вы слышите меня и... Ага. Да-да-да. Насколько я знаю, в вашем тексте написано, что это критическое. Ну, молодец. Спасибо. Хорошо. Да. Это точно. Это critical sociology. All right, so that's probably the one word here that's easy to translate into Russian. Да, критическую социологию очень легко перевести. So there are my 4 types of sociology, and they're all complicated relationship among them. Вот мы и выстроили, Майкл, знаменитую довольно схему 4 типов социологии и поговорили о том, что между всеми этими типами отношения весьма затруднены, конфликтны. The critical sociologist is critical of the professional sociologist. Критические социологи прежде всего критичны в отношении профессиональных социологов. The critical sociologist reveals the arbitrary assumptions of the research of the professional sociologist. И в ходе своей критики критические социологи вскрывают произвольность допущений, произвольность предположений, из которых исходят профессиональные социологи. Right. And so the professional sociologist doesn't like to confess that they have basic assumptions about values, about methods, about theory. А профессиональные социологи, в свою очередь, не очень-то спешат признаваться в том, что у них есть какие-то ключевые базовые допущения, предположения о методах, о ценностях, о теории. Right. And the critical sociologist is always saying, aha, you've got this assumption, you have a progressive, non-progressive politics, you have such values of freedom, equality, you miss something, you make assumptions about the methodology, whether you are participant, observer or not. The critical questions these assumptions. А критические социологи, они все время, так сказать, ловят профессиональных социологов на том, что те исходят из вот этих фундаментальных допущений, предположений, касаются те политических взглядов, прогрессивных, непрогрессивных, касаются те ценностей, например, такой ценности, как свободы, касаются те методов, методологии, например, связанные с отношением к качественным исследованиям и так далее. But the critical sociology may criticize professional sociology, but it depends upon professional sociology. Но критикуя профессиональную социологию, критическая в то же время от нее очень сильно зависит. Because if there's no professional sociology, then there's nothing to criticize. Чего им критиковать-то будет, если не будет профессиональной социологии? Anyway, I could give you a complicated story of the relations of interdependence and antagonism among these 4 types. И вот можно, в общем, долго обсуждать, какая существует и взаимозависимость, и антагонизм между этими 4 типами. I think these are the 4 basic types of sociology. И вот мы говорим о 4 ключевых типах социологии. But they're the 4 basic types of economics. They're the 4 basic types of anthropology. They're the 4 basic types of political science. I think you could even say they are 4 basic types of the natural sciences. This is a universal set of types of knowledge. Фактически можно говорить о том, что представленная схема – это универсальная типология видов знания, которую можно отнести и к антропологии, и политологии, и даже допускает Майкл к естествознанию. Any discipline can be understood in these 4 types. Любую дисциплину можно понять с помощью этих 4 типов. So what's behind these 4 types? Что же стоит за этими типами? 2 fundamental questions. 2 фундаментальных вопроса. Aha. Knowledge for who? Первый вопрос: для кого это знание? Who are we producing knowledge for in the university? То знание, которое мы производим в университетах, для кого оно? Is it for us within the university, or is it for those outside the university? Для нас, которые базируются в университете, или это все-таки для тех, кто вне университета? Knowledge for whom?
We have to ask this question: who are we producing knowledge for? И вот мы должны задаваться этим вопросом, для кого мы производим наши знания. Second question: knowledge for what? А второй вопрос, для чего это знание? What is the purpose of our knowledge? В чем цель нашего знания? Two answers again. Два ответа на эти вопросы. One answer is we produce knowledge as a means to solve a problem. Первый ответ заключается в том, что мы знания производим для того, чтобы знание наше это средство решения проблем. We call this, after Max Weber, instrumental knowledge. И вслед за Максом Вебером мы называем такое знание инструментальным. Yes, so this is knowledge that is concerned with means for a given end. И это знание озабочено, так сказать, добыванием, формулированием средств для решения какой-то задачи, для достижения какой-то цели. So, policy sociology is sociology concerned with solving problems defined by a client. И вот прикладная социология озабочена разрешением проблем, которые формулируются клиентами. And professional sociology is solving puzzles defined by the research program of the sociologist. А профессиональная социология нацелена на то, чтобы разрешать головоломки, которые формулируются в рамках той или другой исследовательской программы. But there is a second purpose of knowledge, Но есть ведь и вторая цель у знания. which is very important, but Очень sometimes важно. gets lost. Очень важно, и вот это понимание знания, эта цель нередко ускользает. What I call reflexive knowledge, Рефлексивное знание. which is knowledge concerned with the discussions of values, of ends, of purposes of society. Знание, которое посвящает себя обсуждению ценностей, целей жизни общества. And many of the great theorists in Europe, the Frankfurt School, for example, French social theorists, are very concerned that we are losing sight of a discussion of the basic values towards which society is going. И многие теоретики, в частности те, которые работали в рамках франкфуртской школы, были и остаются озабочены тем, что мы теряем видение целей, которым наше общество должно быть подчинено. The critical sociologist or critical theorist is concerned with discussions of values and ends as they are displayed in research. И критические социологи посвящают свою деятельность тому, что они обсуждают ценности и цели, реализуемые в исследованиях. And the public sociologist is concerned with the values and goals of society that should be discussed with society. А публичные социологи обсуждают ценности и цели общественной жизни, которые с обществом же и должны быть обсуждены. So, that's my framework. Вот это вот моя теоретическая рамка, моя типология. Yeah. So, I could talk for about another 2 weeks about this. И, в общем-то, такой разговор, он способен продолжать еще 2 недели. But you don't have the patience, and then Liana will probably be worn out. I'm fine. Okay. Может, у вас уже вообще терпение на исходе? So, but let me say a few things. And then we'll come back to the crisis of sociology, university and society. И вот прежде чем мы перейдем к кризису университета и общества, давайте я еще кое-что скажу. These are the things that we could discuss. First, most important point is that these are 4 types of knowledge. Самое важное, что мы пока обсудили, это то, что существуют эти 4 типа знания. Any individual may actually pursue 1, 2, or perhaps even 3 types of knowledge at the same time. И любой индивид может преследовать несколько этих типов знаний одновременно. In Russia, the reality of university life is that many people have to be policy sociologists to earn some money, but also professional sociologists in order to vitalize their sociological career. В России, в частности,
частности, ситуация такова, что многие вынуждены совмещать эти поприща, то есть, с одной стороны, работать как прикладные социологи, а с другой стороны, самореализовываться в качестве профессиональных социологов и тем самым двигать свою профессиональную карьеру. So on Mondays and Wednesdays and Fridays, По понедельникам, средам и пятницам perhaps there are professional sociologists teaching, and on Tuesdays and Thursdays, there are equality sociologists. они преподают, а в оставшиеся дни недели они работают в качестве прикладных социологов.